Вони природні антисептики, які покращують довкілля. Їх використовують у озелененні та вирощують як декоративні. Сьогодні говоримо про хвойні рослини. Через своєрідний аромат гілки туї використовують з лікувальною метою. Вони мають протизапальні, ранозагоюючі, антимікробні та протиалергічні властивості. Про вирощування хвойних рослин, зокрема туї, нам розкаже Марина Сластьонкіна, експерт програми. Одне з найзамічальних хвойних рослин в моєму саду це туї. Вот це туя сорта «Смарагд» – Очень замечательное фитоцитное растение, яке очищає воздух. Туя Смарагд» прийшла к нам из Данії. И очень хорошо прижилась. Туя на самом деле очень неприхотлива к почвам. Как все хвойники, туи достаточно медленно растут. Ежегодный прирост от 3 до 5 сантиметров. Очень хорошо подвергается стрижке. Из туи можно делать различные формы и создавать целые зеленые бордюры. У туи смарагд более нежные, нежные и светлые иголочки. Туя любит купаться. И если у нас сухое засушливое лето, необходимо ей устраивать дождик. Так что не стесняйтесь, поливайте ее сверху. с вами подошли к туи барабан. Посмотрите, какое отличие между этими двумя, двумя сортами. Туи в 10-летнем, 15-летнем возрасте достигают примерно 2-2,5 метра в высоту. Туя барабан, она более плотная и более жесткая по своим веточкам, больше разрастается в вширь. Ялівець декоративний вічно-зелений чагарник. Налічує безліч сортів. Ним прикрашають парки, сади вже тисячі років. Це хвойне деревце, наділене безліччю корисних властивостей. Один із в моєму саду можжевельник Lime Glow. Виведен він був в 1984 році в Америці. Цей красавець дуже відличається. ярко-лимонной иголочкой. Причем он двухцветен. Верхняя часть ярко-лимонная. Если мы с вами перевернем побеги, то снизу мы увидим темно-зеленую иголку. Это можжевельник горизонтальный, то есть в высоту он практически не растет. Размер этого можжевельника примерно 40 сантиметров в высоту и до метра в ширину. Еще одна особенность этого можжевельника, когда осенью начинаются холода, он краснеет и становится ярко-бронзовый. Но это не значит, что ваш можжевельничек заболел, ему что-то не хватает, он просто так засыпает на зиму. Вот этому растению три года. Это можжевельник горизонтальный блючип. Выведен он был в 1945 году, так что это уже старичок, и приехал к нам из Дании. Как правильно посадить хвойные растения? Вы купили растения в контейнере и также его сажаете. У хвойных растений корневая система идет по поверхности почвы. Поэтому ни в коем случае корневую систему не заглубляем. Вот так, как мы с вами купили, на таком же уровне земли мы и сажаем. Если у вас есть возможность смешивать субстраты, пожалуйста, смешивайте. Это песочек, перегной и торф. Берете три части, перемешиваете, подсыпаете в посадочную ямку и высаживаем. Конечно, все любят кушать, но особые подкормки для хвойников не требуются. Если у вас есть возможность, можно купить минеральное удобрение и подкормить в апреле-мае в мае. І второй раз немного можна підсипати в июле. Позже іюля хвойные растения лучше не кормить. Ялина прекрасна хвойна рослина. А розмаїття сортів настільки широке, що можна створити композицію тільки з одних ялин. І ще одна красавиця в наших садах єль канадська коніка. очень медленно растущий сорт елочки. Бывает их несколько видов. Есть серебристые сорта, есть сорта с ярко-желтыми приростами на кончиках. Посмотрите на приросты этой елочки. Они ярко-зеленые, очень ярко окрашены и придают елочке очаровательный вид. Заранее хочу сказать, когда покупаете хвойнички, не стоит покупать растения с открытым корнем. Старайтесь э, купить растение, которое уже выращено в контейнере. Оно будет меньше болеть э, и легче приживется. Э, можно ли сажать э, растения большими, так называемыми крупномерами? Конечно, можно. Но опять же, желательно брать крупномер в питомнике и сразу пересаживать на постоянное. Место жительства, поскольку очень страдает корневая система. Итак, сажаем хвойные. очень полезно во дворе сажать хвойные растения, поскольку любой хвойник, будь то туи или можжевельнички, в пределах 10 метров источают очень приятный хвойный запах и очищают воздух. Дякую вам, Марино, за корисну інформацію. Ми дізналися дуже багато цікавого. І вам спасибо, віка. Надіюсь, що наші телезрителі будуть будуть сажати себе в садах хвойні рослини і дихати свіжим повітрям.